Обратите внимание на монахов Отопецкого монастыря. Суета, народу много, все задают вопросы, разговаривают, смеются, ну все проще. Но у них и сервис, и Wi-Fi, и кофе, и душ, и кондиционеры, все что угодно. Все, что есть. Почему? Потому что отец Ефрем понял очень важную вещь, что монастырь может быть миссионерским гнездом. Что любой неверующий сюда приезжает, смотрит на то, как монахи живут, и отсюда уезжает верующим. Католик приезжает, отсюда уезжает православным. Очень многие люди так вот зацепляло их благодать. Миссионерская деятельность. Конечно, конечно. То есть можно миссионерствовать книжками, можно брошюрками, можно еще чем-то, а можно делами. Просто жизнью своей. И когда, конечно, люди приезжают, посмотрите, сколько паломников, сколько русских много паломников. Очень многие черпают веру именно